Тимоха считал себя уже совсем взрослым, 18 стукнуло вчера, в деревне-то понятно, по такому поводу праздников никто не устраивал. Правда, отец подарил ему часы на кожаном ремешке, это был для Тимофея самый ценный подарок. Ночью он несколько раз вскакивал и бежал к моду, брал в руки подарок, прикладывал к уху и, закрыв глаза, слушал «тикают, тик-так, тик-так», потом он довольно отправлялся обратно в кровать. Сегодня с самого утра Тимоха сидел на заваленке и поджидал своих дружков. Они собирались все вместе пойти на рыбалку. Мимо пробегала стайка девчонок. Он услышал заливистый смех. «Кто так звонко смеется?» – подумал парень. Пригляделся. Соседская Аленка. Он впервые обратил на нее внимание. А Роди росла на глазах, всегда была маленькой девчонкой, а тут в одно лето превратилась в красивую статую девушку. Тимофей так и обомлел, у него как будто открылись глаза. Лоджия идет вроде Алена, но такая красивая стала, что дух перехватило, он не мог оторвать от нее глаз. «Аленка, иди сюда, чего скажу». Подозвал Тимуха, девушку-то смутилась, но, отделившись от подружек, все-таки подошла. «Замуж за меня пойдешь?» – спросил он, ничуть не стесняясь. «Ты что, дурак? Нет же, еще 15 лет». И Аленка покраснела, но не убежала. «А я подожду, пока подрастешь, как раз в армию успею сходить, будешь ждать буду», – тихо ответила Алена. «А замуж пойдешь?» «Пойду», – серьезно сказала она и убежала, не дожидаясь следующего вопроса. С этого дня все мысли Тимофея были только о ней. Осенью уже повестка пришла, призвали на флот на 3 года. Прощаясь на вокзале с родней, он строго наказал матери приглядывать за Аленой. Боялся Тимофей, что уведут такую девушку у него из-под носа. Родители выбор одобрили, девушка работящая, на глазах выросла, семья тоже хорошая. Чем ниже на их сыночку, из армии вернусь, сразу на ней женюсь, заявил он семье. Алена слова держала, все 3 года ждала суженого и дождалась. Собрали родители Тимохи сватов и пошли Алену сватать. А что, пусть будет все как раньше, так решили. Отец Алены такого не ожидал и сперва замешкался. Мать девушки пригласила всех в дом, быстро накрыла стол нехитрой деревенской снедью. Тимофей сидел молча, с замиранием сердца, ожидая, что же скажут родители его избранницы. Но отец невесты артачиться не стал, хоть и молодая наша дочка, но даю добро. Тимошка парень что надо, достойным мужем ей будет. Сговорились играть свадьбу после покрова. После свадьбы молодые остались жить в доме у Тимохиной бабушки, которая померла, когда парень долг родине отдавал. Вот и дом освободился, да недолго пустовал, поселились в нем молодые, Алене хорошее приданное. Далее перину, подушки, одеяло, белье постельное, полотенце и дорожки, домотканное, еще 5 кур и 1 козочка. Алена после свадьбы с каждым днем влюблялась все сильнее в своего мужа. Тимофей был добрый, заботливый, внимательный, статный, да и лицом хорош. Все подружки ей завидовали, удачно замуж вышла, стали ждать первенца. Уже и зима закончилась, Алена как раз на 7-м месяце была. Решили на мельницу съездить, муки намолоть. Погрузили на лошаденку мешки и поехали с утра пораньше. Тимофей правил, Алена сидела рядом. На полпути жена попросила мужа остановиться, спрыгнула с телеги, побежала в кусты. Через несколько минут вернулась бледная. «Что случилось, душенька?» – испуганно спросил Тимоха, и молодая женщина показала на кусты. Больше ничего она сказать не смогла, слезы катились у нее из глаз. Через несколько минут Тимофей вернулся к саням. «Ну что ты, успокойся, милая», – гладил он жену по голове. «Какие вы беременные и чувствительные». Ему самому трудно было признаться, что истерзанная волчица потрясла его. Зрелище это было не для слабонервных, а уж тем более не для беременных. Но рядом с волчицей Тимоха нашел ее детеныша. Малыш скулил, плакал и тыкался носом. Парень не смог оставить его погибать в лесу и забрал домой. Алена была не против, ей, как будущей матери, было жалко любого ребенка, даже волчьего. «Ничего», – сказал Тимофей, – «воспитаем, как надо будет, преданные собаки я».
а через несколько дней у Алены начались преждевременные роды. Видимо, сказался стресс от увиденного в лесу. 2 недели спустя в дом принесли малютку, дочку. Волчонок с любопытством обнюхивал кроватку и, виляя хвостом, улегся рядом. С тех пор они были неразлучны. Оленька учится ходить, Вихрь тычет мордой ей в спину, помогая делать первые шаги, радостно несется к девочке, лишь то падает и собирается плакать, подбегает и утешает, вылизывая лицо. Шло время, дружба их крепла, все привыкли, что девочка и волк повсюду вместе. Вот уже Уля пошла в школу, волк ходил за ней по деревне хвостом, даже в школу провожал, а потом встречал, неважно, сколько уроков было в тот день. Он каким-то неведомым образом знал, когда девочка пойдет домой, и уже спешил ей навстречу. Как-то летом приехал издалека к Лене погостить сестра. Присутствие волка во дворе не сильно обрадовало родственницу. Она долго выговаривала сестре свои опасения и показывала есть свое недовольство. Она вообще не любила животных, а уж диких так и подавно. Волк не отвечал тем же. При виде женщины он скалил зубы десятый в шерсть на холке. Хозяевам ничего не оставалось, как посадить волка на привез. Оля скучала без прогулок с другом. Раньше они часто гуляли вместе по деревне и ближним лесным полянам. Девочка сидела дома или во дворе возле волка и просила Бога, чтобы эта противная тетка поскорее уехала из них до ума. Да и Алена с Тимофеем уже тяготились присутствием родственницы, но сестра не торопилась уезжать. Дома один плохо, а тут ей очень хорошо, свежий воздух. Все успела я только с грядок еще домашнее молоко, яйца и родственников полдеревни, пока всех не обойду, не уеду, заявила она, а тут уже и осень настала, пора ягод и грибов. Уля с деревенскими ребятишками решила сходить в лес за грибами, раньше бы она обязательно взяла бы с собой Вихря, но тут на данный момент был под домашним арестом. Когда Алена собралась на вечернюю дойку, то хватились девочка. Они с Тимофеем обошли соседние дома сидеть и вернулись, а Ульки нет, подняли тревогу, искали девочку до самой темноты, бегали по лесу, кричали, аукали, все без толку, наконец все устали, вернулись обратно в деревню. Решено было продолжить поиски с утра, Вихрь все это время рвался с привязи, недолго думая, Тимофей отвязал лука, даже возмущение сестры не послушал, тот рванул в лес, как пуля, выпущенная из ружья. Пусть бежит, он лучше знает, где ее искать, а ночью он точно никому вреда не принесет, ответил Тимофей, недовольная родственница. Утром у дома родителей девочки собрались односельчане и готовы отправиться на поиски малышки. Обсуждали маршрут поиска, распределились на группы. Только собрались в лес, как вдруг в конце улицы показались девочка и волк. Все бросились навстречу, малышка, грязно обессилевшая, еле стояла на ногах, а волк счастливый прыгает вокруг своей подружки, лежит. Девочку оказалось, что Оленька слегка отстала от своих друзей и уже по дороге домой провалилась в старый заброшенный колодец на окраине деревни, возле развалин старого коровника. Ей никак не удавалось оттуда выбраться. Она кричала, звала ребят, но ее никто не услышал, а взрослые так вообще ее в лес искать побежали, а она совсем недалеко была, только одному волку удалось ее отыскать. Он потащил к краю колодца большой толстый сук, и когда Оля стала выбираться по нему, схватил ее зубами за капюшон и силой выдернул из этой сырой ловушки. Оля обняла Вихря, а тот в ответ вылизал ее руки и лицо. Верные друзья теперь были снова вместе. Теперь волк отблагодарил Лену и Тимофея за свое спасение в лесу. Даже злобная родственница эта прослезилась от такой невероятной новости и зауважала Булка. Понравилась история? Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Впереди еще много всего интересного. Всего доброго.